кабаны. София, какое сегодня число? Свят, какое сегодня число? 28-е. А я в мае. Ну они говорят же каждую секунду, не падать, не падать. А я за вас лучше. Кроме Софии. На фоне сфотографировать, на фоне этого метро. Чего? Давай тебя на фоне. Это маленькая речка Гуадиана. Это она, получается, граница между Испанией и Португалией. Сейчас мы с Испании через этот красивый мост заезжаем в Португалию. Да, в Испанию мы заехали скупиться.